Так, вот такой вот детский пылесос. В наборе идет швабра такая. И сам пылесос. Кабель вытягивается и сматывается вот таким вот образом. Крышка верхняя съемная. Так, сейчас показываем, как он втягивает мусор. Ну, в качестве вот используем шарики от пенопласта. Он все собрал. Вот можно посмотреть контейнер. Вот оно все здесь. Также он открывается. Их можно будет достать.